человек, который просто командует и пришел поднимать звездочки, он никогда не будет говорить там правду, или он всегда будет искать какие-то искажения или какие-то там невыполнения заданий сегодня, нужно приказ у меня есть, надо взять. Всегда нужно быть с ребятами, которые вот солдаты, это не просто там пришли с улицы, все пришли многие там с Майдана. Он всегда с нами, он говорит, ребята, я всегда с вами пойду даже в последний и в первый год, всегда я буду с вами душой и телом. Он даже может первый, он получил ранение. У него он Человек просто тот, который дает настоящий приказ, которому можно поручиться, ты пойдешь, не будешь бояться ничего. Когда бывают похороны здесь, да, какие-то командиры никогда не были. Он на каждом похороне был и высказывал то, что говорит, мне сердце уже разрывается, это все слышать, чувствовать. Вот он переживает с нами так, ну как я не видел никого, как переживал человек, когда командир закона. Закон просто перед нами, что мы хотим быть, навести порядок. В первую очередь. Это очень тяжело, но мы знаем, что с каждой секундой нам становится легко, потому что прикрепление идет. Каждый человек здесь закаляет свою душу. Мы хочем найти правду. То, что нас обманули раньше, все правительство, первое, и сейчас меняется другое. И мы здесь для того, чтобы вот на этом месте, чтобы как бы разобраться во всем. Помочь Украине стать на свое место и быть дружно жить с каждой страной, даже с Россией или еще с какой-то. Мы здесь пообратились, кто с Донецкой, кто с Луганска кто со Львова, кто с Ну вот, ребята, мы здесь сплотенились, стали одной силой. Вот одной силой. Мы пришли помогать людям в первую очередь.